Для державної реєстрації фізичних осіб 27 стаття зупинення розгляду документів подання для державної реєстрації, з яких підстав йдуть зупинка. Перша подання документів або відомості, визначені цим законом, не в повному обсязі. То есть, смотрите, подали заявку, они дали решение про смену керевника. То есть, вы, законно вымогая, чтобы все было помимо заявки еще решения, они не дали. Или они подали, измена идет склада участников. Не по модельному уставу, они говорят... Либо у них местознаходжение меняется, а в уставе есть местознаходжение. Они вам подают все подают, а статут не подают. Подождите, у вас в уставе и было, поэтому вы должны внести изменения. То есть, согласно закону, не все, не все документы они подают. невидповидность документам вымогам установлена статью 15. То, что я говорила. Ни на украинском море, ни, ни разборчиво, почистки заява с повышением, не только заява, и протокол, и статут, там, где есть почистки, исправления, не принимаются. Дальше. Вот здесь они написали, но на принятии документа вы уже будете работать и с программой, и с документами. Вы видите, когда вы приняли и пошли в программе работы. И вот вам пишут, Невертовидность ведомостей, зазначенных у заяве, вот предприятие написали «Бухарт ЛТД. Он, он, а в реестре написано «Бухарт Лимитед ЛТД. Вроде как одно и то же, но у вас не соответствует ведомости. Вы можете это одно и то же предприятие, или не могу. Нотариус не может соответствие сделать. То это предприятие написало договор купли-продажи, или оно похожее на название. Невідповидность на ведомости, зазначенной у заяве. С теми документами, которые подаются. Или с теми информациями, которая есть в реестре. Вот почему я говорю, самое главное, что должен сделать нотариус. Он должен проверить соответствие, четкое соответствие. Иванов Иван Иванович. Иванов Иван Петрович. Или вот бывает, эм, сейчас, какие, Игоревич, Егорович. Можно вопрос? При регистрации решения суда. Кто подает заявку? Суд, чьи особа? Нет. Раньше было в законе. До державного регистратора надешла судовое решение. Сейчас непонятно. Вот я же говорю, ужасно непонятно. А бог в электронном выгляде. Вот я почему говорю, почему должно прийти к регистратору? Потому что в электронном выгляде, бог оно может подойти только к регистратору. Не знаю. Вот э, Тут очень много неточностей, и мы так ждали порядка, который бы четко сказал вот это, вот это, вот это. Порядок дал, сказал только одно, что регистратор работает через бэк-офис, то есть через административные послуги. Все. А все остальное он переписал, все, что в законе. А мы долго ждали, что нам дадут ответы на вопросы, которые законодатель, он, он взагали пишет, он не будет подробности писать. Значит, вот первый закон, которым я остановилась, который 2003 года, это был закон прямой идеи, и ни, одно, ни один подзаконный документ к этому закону не был. Любое действие регистратора было статья в этом законе. Все четко было расписано. И в четвертом году было замечательно работать. Потом пошли изменения, пошли лоббировки. И... А сейчас вообще, я не знаю, для кого писали, для рейтеров. Я пишу большие вашей кстати. Экстерриториальность. Объясню почему. Значит, сейчас у нас есть экстерриториальность. Любое ее лицо по территории Украины, можете это не снимать, может обращаться к любому регистратору, к любому нотариусу. Значит, есть даже державные предприятия, которые градообразуют. Значит, мы можем отказать когда значит, нам пришли договор купли-продажи написано Иван Игорович, а в реестре он Игоревич. Поэтому либо вы исправьте в реестре, что ошибка есть сначала, я вам скажу, что такое корова исправьте, а потом мы можем делать действия. То есть мы откладываем эти документы, приведите в соответствие, чтобы он везде был Игорович, да и Егорович, и только да. после этого мы можем принять документы. А исправление вносить может только тот, кто Нет, любой. личную информацию? любой. То, То есть, есть я если я в реестр, там уже есть информация, я вижу ошибку, да? Вы смотрите ошибку, теперь ошибка это платная, заявных платят за допущенную ошибку. Не имеет значения, кто сделал эту ошибку. Он должен был ее выявить. Он должен был знать, у нас открытая информация. А вы видите, что он уже 10 лет как висит Григорович. А где же ты 10 лет был? Поэтому я потом дальше расскажу. Выправление помылок идет только плавно. Я еще тирки не сделал, это сам нотариус. И он это видит, он может сделать. Но еще вы зашли, а кто-то сделал до вас эту ошибочку, из-за иных должен был знать об этом, то, извините, он платит деньги. А если это не ошибка? Например, у него вчера был паспорт Игорович, а сегодня паспорт Игоревич. Игоревич. Это не ошибка. Правильно, тогда он вам пишет сведения, с ведомостей про засновника. И он, вы поняли. Все равно. Он должен сначала заявить эти изменения. Понятно. Если вы его исключаете, и он вам подложил, что он был Игорович, а сейчас Игоревич, и вы его исключаете с приезда то вам, вы подкладываете себе, что он в реестре был Игорович, а сейчас у вас Игорович, вы проверяете это, у вас есть документ на это. Но вы же не будете делать изменения, менять его на Игорович, а потом его исключать с реестра. Два действия, и за еще, это брать 410 гривен. Регистратор обязан удостоверяться в личности человека, который принес заявку. А без... Нет. Если по почте пришла заявка. Подождите, подождите. Мы рассматриваем, к вам пришел заявник. Мы работаем с заявником. Тот, кто пришел особый вы обязательно удостоверите, я вам показывала, вносятся паспортные данные. Его. А кто писал заявление, свободно и там нотариально, естественно, у какого нотариуса вас это не волнует? Он отвечает за это. Вы отвечаете за особу, которая вам подала документы. И то, что эти документы, которые вы приняли, соответствуют всем. Параметрам, которые должны быть другом Заявление директор, а мне принес бухгалтер. А бухгалтер просто принести нет. мне. Я директор, вам сказала, что я комая право вчинят от имени юридической У нее должна быть доверенность на это. Если в доверенности сказано, что директор пишет: я не могу прийти, и доручаю, да, податы да, документы, да. такому-то, такому-то, видите, там была доверенность, дата ее выдачи. Вопрос, по почте такие документы. Якщо документи подаються почте, то підпис заявника засвідчується нотаріально. Підпис особи, яка підписала заяву, засвідчується нотаріально. То есть мы принимаем, если к нам пришел человек, мы його его личность по паспорту. Якщо по почте, документы должны быть натально. Все документы, которые предоставляются, остаются нарядными контурими. Сейчас я все вам расскажу. Диспечите. Я же по, по закону иду. Значит, вы поняли. Теперь что делается, значит, если вы видите, у вас есть причина, зубынятые. Вы зупыняете проведение державной регистрации. Значит, тоже в течение 24 часов. Человек, который получил у вас опись по вот этому кодику, видит административно, зубынка, зубынка, он к вам обращается и говорит, вот что такое. Он говорит, вы знаете, вот вы в, -в, -в карточке ошиблись, в реестре одна фамилия, вот вам заявочка, я ее называю по старому карточка, заява, пожалуйста, ее переделайте. У меня остаются все документы, которые вы подали, я вам возвращаю заяву, он либо при вас переписывает, дается на исправление ошибок 15 рабочих дней. 15 рабочих дней? Сейчас человек не пришел. Сейчас все расскажу. 15 календарных дней, извините. 15 календарных дней. Вот вы ему отдали, он ушел, у вас остались остальные документы. Теперь возвращаемся к видмове. Это мы залишили, мы зупинили. А теперь у нас 28 статья видмова у державной регистрации. Какие я подставы для проведения державной регистрации? То, что мы называли. Документы поданы особой, яка не мая про це Пришла бухгалтер и говорит, меня попросил директор принести вам документы. Вы берете все эти документы замечательно. И оплату, и все. И на сайте через 24 часа будет висеть фигнула. Деньги при этом не возвращаются. А я могу не регистрировать заяву, сразу отказать. Можете. Можете. Вы пришли документы, мне не понравилось, это вот это все справьте. Вы в реестр не входите. Да. Но если вы вошли в реестр, вы приняли вы должны выполнять закон. То есть вы, mm -hmm. она говорит, а это не ваше дело. Вот я вам сказала, а мне Иван Иванович сказал принести вам документы. И ни, yeah. я никуда не уйду. Yeah. Пожалуйста. Мы принимаем, говорим ей спасибо, что нас посетили. Смотрите, даем опись, смотрите все на сайте. И делаем тут же, тут же может сделать видно. Потому что пришла к нам особая, я понимаю, подать эти заявки. Откуда мы знаем, где она взяла эти документы? Далі. В Єдиному державному реєстрі від місяця відомості про судове рішення щодо заборони проведення реєстраційних дій. Сейчас я вам покажу обычно, от когда е, от у вас реєстраційна справа, О, здесь є інформація. І от попередження. И обычно в не пишется, в да, контакте да, пишется, и ответ то э, решение суду такого-то, такого-то, заборона проведения будь-яких реестрационных дей. Або заборона відчуджения, исполнительная служба, на которой они часто нам шли, э, арестована частка в статутном капитале, не может менять. Вот когда вы заходите в юрлицо, только набираете, сразу флайер выскочит, заборона. То есть приняли документы, начали, только зашли в регистрационную справу, а там кричит заборона, в проведение державной регистрации. Дальше. Значит, я вам сказала, або заборона, або арешт корпоративных прав. И вот то, что вы говорили, не усунуто представы для зупинения э, проведения регистрационной день. То есть прошло 15 календарных дней, они зашли, забыли, ошиблись. Ой, про, про зупинку еще раз самое главное забыл. Что-то я отвлеклась. Самая большая. Значит, не полностью сплата регистративного сбора. То есть он вам написал, хочу за 2 часа, а заплатил только 820 ливень, а не 2000 тоже мы пойдите, доплатите, потом мы будем делать. Это зубынка. И самое главное, очень спорный вопрос, сейчас он бузируется и на форуме, и везде. Подание документов с порушением установлено законодательством срока их подания. Рассказываю. Согласна? Это, это зубынка, я возвращаюсь, я пропустила. Так, Значить, согласно закону про господарські товариства, стаття 7, закону про господарські товариства сказано, що зміна, яка сталася в установчих документах господарських товариств, повинна бути документи подаються для цієї зміни на процесі трьох робочих днів з дати настання цих змін. То есть, у вас поменялись участники, у вас бегом. Почему? Я опять говорю, идут к нотариусу. Они осуществляют здесь сделку, они здесь же составляют протокол, они здесь же подписывают устав и проводят регистрационное действие. Если они пришли к вам, они в октябре сидели с собранием, поменяли участников, поменяли там еще чего-то, сделали змины до установки документов, заверили нотариально и приходят 18 февраля. Что делает нотариус? Он им зупиняет. Говорит, пожалуйста, а в течение 15 дней они не смогут провести по закону собрание. Им надо мне очередное собрание для затворения всего статута. И получается, вылетает вот это не в сроки, вылетает ведмову. Ведмову вылетает, потому что они за 15 дней вам не сделают. Еще цивильный кодекс, 105 статья. Решение про припинення юридической особы должно быть подано державному регистратору на протяжении трех, там написано сейчас убрали просто субъекту державной регистрации, на протезе трех рабочих дней. Вот это два срока, которые должны подаваться с нарушением. Если нарушен срок, державный регистратор может запинять Юстиция великолепно отвечает на этот вопрос. Я говорю, вы ну, понимаете, три дня, а если это иностранец, надо подписать. Они говорят, ну, вы можете не смотреть на это, если мы не будем считать это нарушением, если вы не зупыны. Но извините, пожалуйста, те же идет корпоративный спор, правильно? Тут уже будет отвечать и вы, потому что вы имели право зупыдны, а вы провели регистративный день. Поэтому будьте с этим... Если законодатель сказал порушенные сроки, очень наш. Лучше пере чем неда. Поэтому э, на сроки очень четко. Теперь видмова, мы рассказали, значит, какая может быть, а видмове другой срок, значит, при подании документов на припинення юридичной услуги порушены сроки вымог кредиториях. То есть, я помните, говорила, решение уполноваженного органа, который принимает решение про припинень, обов'язково вказывается в срок вымог кредитория. Эта э, информация вносится в реестр. И когда вы будете принимать документы на припыление, там будет сразу флайерок, когда вы уже начнете делать. порушить срок, раньше сроку, извините, вы берете документы и обновляете. Скажите, извините, пожалуйста, вы еще срок не настал. Не бегите впереди паровоза. Еще кредиторы ваши не все выявлены. И самая интересная видмова, которая очень спорная. Ой, она так звучит. А, невидповедность наименования, которое я вам говорила, помните, за лапки написали, вымогам закону. Документы суперечат вымогам Конституции и законов Украины. Вот сюда можно все что угодно. Это відмова в державной регистрации. Что я имею в виду? Это мой телефон, кто-то очень хочет. Значит, вот по приватному предприятию. Помните, мы разбирали, что сейчас делают наши посредники, которые считают себя очень умными. Мы там 20 лет занимаемся регистрацией. Они делают устав частного предприятия, один, если их несколько собственников, один к одному как общество с ограниченной ответственностью, только -то пишет вверху его значит, приватное предприемство. Открывает цивильный кодекс. Четко есть определение, что такое товари... значит, товариство. Товариство – это такая юридическая особа, статутный капитал, який поделен на частки. Все. Это определение товариства. И ни другому-другому обществу оно не когда они начинают в частном предприятии уставной капитал делить на частки, статутный капитал может быть в частном предприятии. Это может быть какая-то сумма, которая там покупается, оргтехника, еще-то, но создают они на какой-то своей собственности. И статутный капитал не передается, не продается в, в частном предприятии, не передается право этим этой часть вот этой стату, то, что вы говорили, частью в этом приватном предприятии, в этом объекте. Вот. вот это уже называется невидповидность статуту вымогам чинного законодавства. Хотя, знаете, у нас очень умные приходят посредники юристы, говорят, а где написано, что в частном предприятии я не могу подписать? Нету законодательства про частном предприятии. Мы идем от обратного. Говорим, есть норма для господарских договоров Раз вы решили делать частное предприятие. Я не знаю, почему сейчас вот, до сих пор идет споры между господарским и цивильным кодексом. В цивильном кодексе есть предприемские, не предприемские товариства. Там нет слова предприятия. Вообще нет понятия предприятия. И существует старая школа, господарский кодекс, где существуют еще коллективные предприятия. Какое может быть сейчас коллективное предприятие? На какой коллективной собственности оно создается? Не может. нет, когда закон про собственность отменили, где четко определилось, что у нас может быть собственность в приватном коллективно, цивильном будет сейчас убрано, в 2004 году, еще в 2004 году. Вот. Поэтому, а коллективное предприятие существует. И, и, в реестре есть, существует. И вот как мы можем требовать вымоги чинного законодательства? А оно вне закона коллективное предприятие. Оно пришло к вам делать изменения. Вот у нас коллектив поменялся. И вот начинаешь цивильный кодекс туда уже подцеловать. Это то, что касается відмовы, да? Значит, при видмове плата за регистрационный сбор не повертается. Если при зупинке повертается, они, ну как повертаются, они если в течение 15 дней... Меня исправляют ошибочки, то с вот этим регистрационным сбором, которые они вам подали документы, вы дальше проводите регистрационное действие. При ведмове регистрационный, значит, вы им возвращаете все документы, кроме оплаты. Извините, погорели. Сами виноваты. Значит, как, это я вам говорю по норме закона, а как на самом деле? Обычно, когда приходят подавать документы, регистратор, он работает с этими документами, он их просматривает. И когда он выявляет эти ошибки, он обычно говорит, вы знаете, у вас вот здесь ошибочка, вот вы не имеете права подавать. То есть на все это он указывает при разговоре. Это если пришел к регистратору. Но закон написан о том, что он к регистратору не приходит. Он пришел, подал документы в Центр надания административных услуг. Я говорю, к вам, почему я это говорю? Потому что к вам будет приходить заявление. Он не будет через Центр надания. Вот. И поэтому вы можете видеть ему указать на те неточности, те исправления, которые, чтобы он не бегал говорит, вот я могу сделать, если вы это, это, это исправите, или у вас, извините, пожалуйста, там заявление неправильно написано, или в уставе у вас существуют те нормы, которые в вашей организационно-правовой форме не положено писать, вот. Так. А потом уже, а он говорит, а я хочу, вот мне сказал Иван Иванович, вот я вам документы подаю, меня не волнует. Вот примите, дайте мне описание, пожалуйста. Знаете, хозяин, падает.